Привет, ребят, с вами Матвей, и сегодня мы начинаем наше выживание. Как вы помните, я снимал как вы помните, я снимал адское, там что-то такое. Так, выживание в аду. Замок. И смотрите, сейчас я играю без щитов, я просто поставлю телепорт. Добавить. А еще я напишу тут спампоинт. Так. Давайте, значит, так, эй! Так, сейчас. Спампоинт. Все, я тут буду появляться. Да. И давайте. Так, я добавил там. А, да, телепорт добавил. Вот смотрите. Смотрим. Блин, надо было сделать еще верхний проход. Ой, блин, уже ночь. А, не день. Ночь. Да, блин. Ну, это ночь, день. И вот тут вот. Думаю, заспавнюсь вот тут. Так, добавить. Ты что у меня вообще отмена? Ну ладно, вы все уже видели. Так, значит, давайте сегодня. Видите это, ребята? Эй, куда? Ладно, давайте выживалку. Не можем даже ничего ломать. А мы должны нарубить по традиции дерева. У меня тут есть 9. Но этого мало. Здрасте. Здорово, овечка, я тебя убила. Мне нужна ее... О, еще одна овечка. Мне ее нужна шерсть. Здорово, овечка, я тебя прибью тоже. Эй, куда? Куда пошла? Нужна просто ее шерсть. Я не хочу, и я не против. О, еще одна овечка. Все, просто мы с Соней будем заспавнивать все тут. И я ее вынесу, когда мы будем играть в прятки с блоками. Стоп, кожа мне пригодилась бы. Здорово, коровка, в тебя конец! Я корову убил. О, свинка. Свинка, тебе тоже капец! Ладно, свинку я не буду убивать. Мне жалко ее. Вот я буду работать, пока не наступит вечер. А вечер когда наступит? Да, я пожелаю. Когда я пожелаю? Когда вздумаю. А когда я вздумаю? О, как раз земелька. Так, стоп. Не на это, не вот это. Тик. Тик. Так, все. Тик. Ну-ка, давайте-ка. Дерево. Так, сейчас. Ой, я туда хотел. Все. Так, сейчас. Все. Фу. Слушайте эту музыку. Это я поставил. Я там смотрел кое-что. Что там у нас?
Вот, блин, там уже вечер. Сейчас. Ну, потом телепорт, блин. Давай скорее, спать. Да ё-моё, ночь. Так. Он уже месяц наступает, это точно. Да, я выспался. И главное, что я выспался. Ай. Сегодня в этой серии мы просто будем добывать дерево. Но до конца вы посмотрите все-таки. У меня уже 41 стак. Ой, тут 41. Блин, капец, я долго двигался. Блин, я подумал, что... Стоп. Так, сколько у меня уже сейчас? 46. Яблочко. Блин, давай скорее. Ой, блин. Вы видели это, ребята? Я ничего не нажимаю, просто мне там само там все делается. Ну все, стак мы набрали. Блин, я заблудился, ура! Все, я буду жить на... Ой, яблочко! И там яблочко! Что там? Мне показалось. Яблочко. Ням-ням-ням. Сейчас мы тут все сделаем. Наведем порядок. Ботинки бы не помешали. О, да, кроватка мне тоже нужна. Топорик нужен. То он мне скоро сломается. Но кроватка нужна для Сони. Все. Двухместная кроватка.
целых 4 стака. Ну так я возьму этот верстачок. Так, значит, 2 верстака у меня. И вот 2 верстака. Значит, поставлю сюда. И второй сюда. Так. Думаю, я смогу. Так, сюда поставлю и печка. Значит, давайте потом будет из стекла. Ну, а с вами... А, стойте, я еще сундук тоже не прибрал. Так. Да, короче, давайте ничего. Он быстрее, но больше. Что значит, давайте. Так, верстак. Такая печка. Я верстак хотел. Так, давай пропускай уже. Так, верстак. Так, 3, 4. Так, значит, давайте. 2, 3, 4. Все. Так, не хватает. Ну, тут... И печка осталась. Давайте печку доводим и увидимся, ребят, в следующих сериях. Давайте просто печку сделаем, все. Так, 5. Короче, а с вами был я, Матвей. Слушайте. Короче, всем удачи, всем пока. Так. А, что, еще не выключился, что ли? Блин. Ну, сейчас я печку поставлю только. А, кстати, мне надо песок добыть. Чтоб я... Так. Да, есть. И... Вот. 5. Да. 5. Тут. Пять. И вот тут вот. 5. Сейчас добуду я чуть-чуть песка. Как быстро ломает каменная лопата. Сейчас там 10 нужно. Так, сколько у меня? Короче, я просто поставлю печку. Короче, пока, мои друзья. Увидимся в следующих сериях, то есть завтра. Ну, это, да, вполне справедливо, ведь завтра у меня уже каникулы. Некоторых моих из друзей нет. Что такое? Ну, короче, и увидимся с вами в следующих сериях. А с вами был Матвей. Всем удачи, всем пока. Иди сюда, кора!
Всем удачи, всем